Привет из Таиланда. Дорогой Сева, в жизни каждого мужчины наступает такой момент, когда нужно стать серьезным, скучным человеком. Толстым. Толстым тоже. Бросить все эти игрушки, шпилюшки и заняться, наконец, каким-то серьезным делом. Желаю тебе, чтобы этот момент наступил как можно позже. Будь здоров. Будь здоров. С днем рождения. Сева, день рождения тебе. Из Рейнбурга. Это маленький замок рядом с Мюнхеном. Пока. С днем рождения, Всеволод. Желаем тебе счастья, удачи и оставаться собой еще 2000 лет. Вся мюнхенская диаспора поздравляет царя Карелии с днем рождения. Желаем тебе огромного счастья, чтобы все у тебя удавалось и вообще, чтобы все было пучком. Привет. Надеюсь, что у вас веселая и дружная компания. И я рада к вам присоединиться. Хочу сына поздравить с днем рождения. Севушка, привет. Каждая круглая дата заставляет задуматься и оценить пройденный путь. 30 лет считается возрастом вершины, когда человек получил образование, поработал по специальности, достиг каких-то успехов, в общем, утвердился в этой жизни. А в 40, на мой взгляд, начинаешь, не то чтобы начинаешь, а просто спрашиваешь себя, а что же я еще могу, что же я в этой жизни не сделал? Так вот, я желаю тебе успеть в этой жизни сделать еще очень многое. Я желаю, чтобы открылись все твои потенциальные возможности, чтобы ты их реализовал, и чтобы исполнились все твои желания, и чтобы исполнились все твои мечты. Поздравляю! Привет, Сева! Привет! Привет, карапуз! Поскольку мы в городе Стокгольме, привет тебе из Стокгольма, мы тебе спешим и споем песенку по-шведски. Ой, раз, по-шведски. Два, три. Я Мухалева, я Мухалева, я Мухалева, Ютивундрадиор, я риска влево, я риска влево, я риска влево, Ютивундрадиор. Хип-хип! Ура! Карапуз! Карапуз! Ура! В общем, Зева, мы тебя поздравляем с днем рождения. День рождения непростой, его обычно не празднуют. Мы тебя все равно поздравляем и желаем тебе хорошего дня. Это обязательно, да. А еще желаем в полной мере воплощения твоего мега-креативного потенциала. И торта нового. Да, а еще постоянно тебе учиться всякому новому, прикольному и учить этому нас. И мы тебе сделали торт с мандаринами. Макс сам украшал? Это вообще-то я украсал карапузы. Ну что, мы тебе еще желаем побольше денег и времени, чтобы свободного, чтобы их тратить. Вместе с нами. С днем рождения. С днем рождения. И трати их понемножку. Да. Экономика превыше всего. Все. Пока-пока. Пока. Хейдо. Хейдо, карапуз. Отлично. С днем рождения. Ты снимаешь? С днем рождения. С днем рождения. Видите, счастья тебе, благополучия, роста работы и продвижения твоих игр на мировом рынке. Особенно роста побольше. И бороды. Расти не переставая. Успехов. О, скажи с днем рождения. С днем рождения. Сева. Сева. С днем рождения. С днем рождения. Сева, здорово. Привет из солнечного Таиланда. Поздравляю с днем рождения. Желаю побольше теплых стран.
birthday, happy birthday, happy birthday to you. С днём рождения! Сева, поздравляем из Москвы! Поздравляем из Москвы! Ура! Здравствуй, Сева! Жму тебе руку и хочу пожелать всего самого хорошего, теплого. Ну, в общем, чтобы был счастлив. Думаю, скоро увидимся. Много говорить не буду. Нас все-таки много. Ну, все будет хорошо. Да все и так хорошо. Я часто вспоминаю это. Наверное, не лучший момент для съемки. Но другого нет. Сева, мы вместе, всей семьей, поздравляем тебя с днем рождения. Бывает это раз в году. Поздравляем реже, конечно, но вот такой вот я ветреный забывака, можно сказать. Желаю тебе всех благ, которые можно, это стандартный пакет. Ну, а плюс ко всему, кайфу. Кайфуй, Сев. Я, наверное, странное поздравление записал. Дорогой Сева, с днем рождения тебя. Всех благ, здоровья, счастья. Тебе привет, брат, из славного поселка Питер. Надеюсь, ты тут когда-то бывал. Поздравляю тебя с 40-летием. Наконец-то ты достиг моего возраста и стал таким же мудрым, как и я. Будь здоров и не болей. Скоро приеду, будем пить водку. Пока. Московская область, город Химки, поздравляет Севу с днем рождения. Ты стал совсем уже взрослым, большим. Так вот, все самое интересное у тебя еще лет через 40 будет. Склероз, радикулит и так далее. Ну, это далеко в будущем. А до тех времен мы тебе желаем, чтобы время шло очень-очень медленно, и ты успел построить замок, посадить лес и вырастить десяток маленьких карапузиков, чтобы эта самая интересная жизнь в дальнейшем у тебя была не только смешной и забавной, но и самой жизнерадостной, счастливой в окружении любимых людей. С днем рождения еще раз! Пока! Дорогой Севочка, поздравляем тебя с такой знаменательной датой, событием. Ты родился. Мы желаем тебе вечной молодости. Желаем тебе успехов во всех твоих начинаниях, славы. И чтобы все-все, что ты хотел, было достигнуто в твоей жизни. Ну, не сейчас, не сразу, постепенно, но чтобы все твои мечты и желания сбывались. Так, здоровья еще, чтобы тебе на это хватило, денег, естественно, ну и любви, которую мы все тебе прилагаем, любим, целуем и поздравляем с днем рождения. Ура! Ура! Девочка, как быстро летит время. Вот, не поверишь. Самому недавно было 40, а теперь вам уже 40. Это и радует, и немножко огорчает. Огорчает, потому что жизнь так скоротечна. Теперь с пожеланиями. У меня самое большое тебе пожелание. Мама, дядя Витя, тетя Марина, мы все стареем, к великому сожалению. У нас есть родной уголок у Малахти. Сохрани его, пожалуйста, на все, пока вы будете времена. Мы так любим тебя и наш родной уголок. Брат, я желаю тебе, чтобы во всех твоих начинаниях тебе сопутствовала удача. Я желаю тебе, чтобы твоя жизнь складывалась так, как ты хочешь. Я желаю, чтобы везде, во всех твоих делах сопутствовал тебе успех. Я желаю, чтобы твои богатства приумножались, чтобы здоровье крепчало, чтобы любовь тебя вдохновляла. Будь счастлив. Всем привет из Санкт-Петербурга. Мы хотим поздравить Севу тебя с днем рождения. Пожелать тебе всего самого наилучшего. Марьяна, что ты хочешь пожелать дяде Севе? Я хочу тебе пожелать, чтобы ты был самый крепкий и никогда не болел.
Может быть, ты теперь расскажешь стишок дяде Севе? Я узнал, что у меня здесь огромная страна, и тропинка, и лесок, в поле каждый колосок, речка, небо голубое, это все мое родное, это родина моя, всех люблю на свете я. Ура! С днем рождения, Сева! Сева, привет тебе из Донецка. Сегодня тебе добавилось плюс один к возрасту. А мы желаем тебе плюс 100 к опыту, плюс 200 к здоровью, плюс 500 к настроению и бесконечной голды. И пусть удача сопутствует тебе во всем. С днем рождения! Когда я стану большим боссом, ты будешь шантажировать меня этим видео. Конечно. А я тебе скажу, выкладывай куда хочешь. Мне не страшно, я легко буду.